можно смотреть в окно, можно смотреть кино, можно глаза зажмуривать, только внутри темно. Пить по ночам нельзя, будешь потом рыдать, только уткнуться некуда, кроме как в свой рукав. Есть по ночам нельзя, всяческая еда, не принося спокойствия, переползет в бока. Петь по ночам нельзя, ноткам нет в темноте, ноты на то и ноты, чтобы избегать темно. Ты тут поешь, поешь, но ты не те, не те, да и слова не те, если не мимо нот. И танцевать нельзя, снизу соседи спят, сверху соседи нет, сбоку соседи есть, вот и сиди, сиди, весь с головы до пят. Тихий, простой, пустой, даже не факт, что весь быть по ночам нельзя. Воздух вокруг таков, что раствориться проще, чем не раствориться там. Можно слушать сверчок, четкий стук каблуков где-то по площади. Можно гладить кота, можно задернуть ночь, можно огонь зажечь, слушать, как гулкий ветер перебирает жесть, как потирает лапки древо точащий жук. Можно гладить кота, можно гладить белье, можно стирать подушку, нет, не мычащим ты. Мама твердила, спи, или придет Кощей, Бука, Баба Яга, Оля и Олин брат. Я собрала рюкзак, полный нужных вещей. Если что, расскажу, что я решила брать. Спать по ночам нельзя.